Всем привет! С вами я, Димикс, и эта игрушка под названием Last Dead on Earth Survival. Да, долгожданная игрушка, которую я давно, даже очень давно не записывал. Так, ну что, давайте приступим к созданию станка. Станок старого Ника. Приступим к созданию станка Нико. Так, нам надо поесть. Так, и у меня лежит здесь деревяшечка. Так, болты сейчас. Да иди в сраку, чат. Так. Аллилуйя, мы все создали. Ну, естественно, разместить надо на полу, но не на земле. Это нам не грядка. Так, покажите мне рецепты. Деревянная фигурка, поделка из банки, колокольчик, гирлянда. Давайте деревянную фигурку. Так. А что нам нужно для создания елки? Ага, то есть это можно получить при срубке дерева. Хорошо. Очень хорошо. Я надеюсь, что когда закончится зима, выйдет новое обновление, новогоднее обновление пропадет, все ресурсы нам вернутся. Допустим, мы создали какое-нибудь украшение, но мы его не использовали. Нам его отдадут. А если мы создали какое-то украшение, создали для него елку, из него елку, отдали торговцу, получили что-то взамен, вот тогда возвращать навряд ли. Так, вот так даже можно, потому что мало ли что. И вот самое важное, что я чуть не забыл. Так, все, пошли. Мы пойдем в самую легкую. Вы спросите, почему я сказала 3 раза самую легкую? Да потому что всего-то у нас в данный момент 3 уровня сложности лесов и всяких локаций. Угроза максимальная — это 3 черепка. Это что? Класс праздничный. А сколько он стоять будет? А, типа он стоит все это обновление? Ну, классно. Давайте сбегаем в лес. Сейчас, может, мы, если найдем сажнец елки. Блин, почему-то мне постоянно хочется сказать сажнец ананаса. Это, наверное, из-за того, что я много раз пытался записать видео по Jurassic Survival, но у меня никак не получалось, поэтому на моем канале его нету. Но если вы напишите в комментариях: Димикс, запиши Jurassic Survival, я запишу с удовольствием. Мои дорогие телезрители. Так, сосновое проклятое бревно. Так. Было сказано, если срубить дерево, мы что сделали? Знакомый запах. Ты плохой. О, сундук. Все. Отвалите. Это мое. Я нашел сундучок.
Хорошо. Все, вообще. Улет. Просто все взять. Здесь все, потому что просто зашибись. А знаете, я что думаю? То, что нам нужно на северную. Дикая индейка, еловый сажнец! О, шишки! Да иди в жопу. Я тебя вообще не звал. Дай мне прочитать, что нам шишки дают. Предмет, которым можно покормить оленей и украсить елку. Йоу! А как оленя кормить? Все, у нас цель на уровень. Научиться кормить. Мазыпака! Научиться кормить оленя. Мне столько нового доступно. Это и это. Я не потерплю, если какая-нибудь тварь сейчас придет и замочит меня. Ну, насколько я знаю, на оленях должен быть у них на шее красная штучка. Дикая индейка. На нафиг. А что с ним может выпасть? Спасибо, обойдусь. Мне из индейки. Мне без зомби, без индейки хорошо жилось. Олень, ты прирученный? Я убил, мадафак. Кстати, я только сейчас заметил, что это, по-моему, не относится к новогоднему обновлению. Осталось приготовить, и можно звать гостей. Теперь не надо вот так вот охотиться и отбивать всяких уродов. Что в тебе лежит? Все. Да, спасибо. Бегун, бегун, милый бегун, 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 милый бегун, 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 милый бегун, бегун, бегун. Да, я обратил внимание на мою ХП. Где мой олень? Индейка в жопу пошла. Оленя можно как-то приручить или что? Мне интересно. Дайте мне приручного оленя. Все, я не буду играть в Last Dead. Это плохая игра. Она мне оленей не дает. Это просто ужаснейшая игра. Зато мы нашли сажнец еловый. Все, надо больше не играть в Jurassic Survival. Это просто не если вы подписаны еще на каких-то людей, у которых гейм-канал, то знаете то, что это не мы ласково называем Jurassic Survival. Это, я не шучу сейчас, это реальная игрушка, называется Jurassic. Ну, то, что Survival, вы не удивлены. А вот Jurassic... Ой, 2 еловых сажница. Надо было мне лук создать. Сейчас я бы раз, два, и он бы уже лежал. И мне пипец должно быть. Ну, я же хороший игрок, поэтому... А вот игра у меня плохая. Такая вот прям... А мы сейчас вот так вот сделаем. Закакайся, я хитренький. Вот так. Потом бац. Кстати, если... Блин, у меня клюшка была. Да ну нафиг. Ладно. Если вы не знаете, то топором тоже можно драться. Смотрите.
Взяли топор в руки и пошли идите в сраку, я не хочу. Как Геральт. Я тебя запомнил, Геральт. Я тебя найду и приду я в этот лес с глоком или луком. Лук. Нет. И замочу тебя, гадина. Домой пошли, домой пошли мы, домой мы пошли домой. И сейчас прикол будет. У меня просто один раз был такой случай, он сейчас, наверное, не повторится. Сейчас я покажу. Он навряд ли повторится, но чтобы вы хотя бы увидели примерно и представили. Он шевельнулся. У него в руке было копье, он шевельнулся. Что за хэ? Чихэ. Короче, слушайте, я захожу в локацию, я пить хочу, но я и что-то не увидел, то, что он хочет пить. Ну, типа, красный экран, фиг с ним. Типа, ну, сдохну на локации, приду себе опять облутаю, ничего страшного, типа. Ну, я такой, типа, подхожу к плавильне, вот так вот, нажимаю, типа, дом, милый дом. Он берет и падает, и в итоге получается, что у него голова находится... Вот внизу плавильни находится дыра, вот голова именно там тогда получилась. Это было угарно очень. Поэтому я лучше молчу. Новогодняя елочка. Спасибо. Спасибо. А так. Вот так вот. Вот теперь все правильно. Построить. Елку мы украсим. О, может ее реально вот так оставить? Ну а что, прикольно. Так, хорошо, значит, нам нужно для нее ишки, астралист. Вот где олени мои любимые, которых я не видел? Так, хорошо, значит, давайте сейчас... Гляньте, как на карте помечена. Елочка, прям как елочка помечена. Да, гениально. Одна деревяшка, две, значит, да. Ну и я думаю, мы сделаем сейчас вот так вот. Разделить. Теперь мы сделаем вот так. Сколько нужно? Одно. Вот сюда. Все, и уходим отсюда. А теперь мы сделаем вот так. Разделим 7. Так, и 9 мы положим сюда. Смотрите, что... У нас только индейка получилась. Да, фу. Это не дело. Да.
Что так долго она готовится? Дерева, я вижу, нам не хватит. Как же я это все вкусно говорю, что нам надо попить. Нет, не сюда. Ну, я предлагаю нам ник поменять, пожалуй. Так, а как ник поменять? Ага, а вот типа фигушки тебе. И вот смотрите. Да и графика ультра. Гляньте, она вся такая заедает, она вся такая неприкольная. Она некрасивая в конце-то концов. А низкая графика, она красивая, она прикольная, в ней ничего не заедает. Ой. Захренительно. Так. Ну, я думаю, на этом наш выпуск подойдет к концу. В этом выпуске мы ни хрена не сделали, мы просто походили по локациями, создали стол Ника, станок старого Ника. Ну и в следующем выпуске у нас будет уже 3 игрушки. А потом еще больше, еще. И мы обменяем их у Ника. Ну и на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте как можно больше лайков. Вам не сложно, а мне приятно. И точно так же, когда вы ставите лайки, я понимаю то, что вам нравится игрушка Last Dead. И мне надо ее снимать. Она вам нравится, она популярная и набирает просмотры, лайки и подписки. Подписывайтесь на меня в ВК, в Инстаграме. Подписывайтесь на мой канал на Ютубе. Ну а на этом всем пока. С вами был я, Димикс. А ссылочку на мой Инстаграм, на мой Ютуб я оставлю в описании. И на мой ВК.